Пик, прыгнул, а потом ну, Я считаю, игра была такая типичная весенний футбол. Вот. Две команды показали характер, вот. хорошая борьба была на поле. То есть, э, ну, я думаю, такие игры зрителям нравятся. Вот. Вообще, во всяком случае, равнодушных на поле не было. Вот. Старались, немножко не додержали, не дотерпели и э, получили в конце матча. Гол, ну это связано и с удалением, ненужное удаление, конечно. Вот. Ну а так, в общем-то, игра такой, знаете, типичный весенний футбол. Но понравился. Понравился характер, что готовится той команды. Никто не хотел проигрывать. Вот маска капитание. Кого может своей команды изначить? Ну, в принципе, всю команду можно изначит. вот, Так как мы только недавно начали работать. В общем-то, ребята ухватили то, что мы просим их. Вот то, что старались, то, что это, это понравилось. Так что тут можно похвалить всю команду в этом плане. То, что есть некоторые там недоработки, некоторые грехи, то оно есть все сразу не исправить. Но во всяком случае, во случае, мы не проиграли и увозим очень боевую ничью, которую можно завести себе. Дякую.